Радио Свобода, Донбасс, Реалии. Я Алексей Мацуков, студии Киевской, студии Радио Свобода. Сегодня мы поговорим о том, насколько влияют батальоны на политический процесс в Украине, насколько влиятельны отдельные участники этих батальонов, ставшие народными депутатами. Заслужили ли эти люди быть народным депутатом и представлять часть общества, и вообще в целом, кого они сегодня представляют в украинском парламенте насколько они способны управлять обществом и государством без опыта, который необходим для законотворческой деятельности. Обо всех этих вопросах после нашего сюжета. Здесь о выборах не говорят. Главная тема – фронт на Донбассе. Во двор этой заброшенной киевской крепости после Майдана переехала самооборона. В штабе собирают гуманитарную помощь для бойцов АТО. Работают волонтеры. Сейчас вяжут маскировочные сетки и маскхалаты. Среди других и Валентина Ткачева. Работает преподавателем английского языка. А после работы приходит помогать армии. Говорит, если хоть час здесь провела, день прожит не зря. Потому что уверена, фронтовики, которым сейчас помогают, после выборов отблагодарят сполна, ускорив реформы в стране. Я уважаю, что туда должны идти новые люди. Вот, у многих есть свита и выше, и две, и три обучения. Я маю на увазі ті, хто зараз добровольцями на фронті. Є люди, які вже з досвідом депутатської діяльності, а прийдуть нові і це. оновить и Верховную Раду, и, может быть, какой-то новый постов будет для развития нашей страны. Практически каждая из партий, которым социологи пророчат места в парламенте, на этих выборах пригласила в список военных командиров и людей, отличившихся в течение конфликта в Украине. Так, на шестом месте в списке лидера предвыборной гонки блоки Петра Порошенко Полковник Юлий Мамчур, прославившийся весной этого года, когда отказался сдавать оружие российским зеленым человечкам в Крыму. Народный фронт премьера Яценюка пошел еще дальше, пригласив в собственные ряды сразу нескольких командиров добровольческих батальонов, а в мажоритарных округах выставил узнаваемых бойцов. Один из ярких представителей Вячеслав Константиновский, миллионер, который оставил бизнес и уехал воевать на Донбасс. Начинал свою предвыборную кампанию кандидат под лозунгом продал Роллс-Ройс, пошел на фронт. В свою очередь лидер радикальной партии Олег Лешко, кроме уже привычных военных в списке, активно продвигает и собственную персону как участника антитеррористической операции. В интернете регулярно появляются фото и видео, где политик с оружием в руках на передовой или допрашивает взятых в плен сепаратистов. Партия «Самопомощь» мэра Львова Андрея Садового объединилась с добровольческим батальоном «Донбасс». Комбат Семен Семенченко только перед выборами снял маску, которая скрывала его лицо и превратила в настоящую легенду АТО. Дальше всех в этом вопросе пошла Юлия Тимошенко, которая даже уступила первое место в списке. Теперь его занимает летчица Надежда Савченко. Особенность заключается в том, что военная сейчас за решеткой. Кстати, как и Тимошенко во время прошлых выборов, ее захватили боевики на Донбассе и силой вывезли в Россию. Сейчас Надежду судят, обвиняют в причастности к убийству российских журналистов, освещавших конфликт на Донбассе. Но несмотря на такое разнообразие героев войны в избирательных списках партий, далеко не все украинцы верят в добрые намерения политиков. Сегодня в студии Радио Свобода Вячеслав Константиновский, тот самый миллионер, о котором шла речь в нашем сюжете. Добрый день, спасибо, что mm -hmm. нашли время для Радио Свобода. И у меня к вам такой самый первый вопрос, наверное, наиболее актуальный в связи с тем, что в Фейсбуке часто люди критиковали вашу, э, вашу рекламу, где вы. Выносили на показ этот свой Rolls-Royce. Вначале это вызвало волну воодушевления, а потом э, люди стали ставить вопрос, почему же это так и насколько актуально это выносить. Не чувствуете ли вы, что политические партии, уже существующие в Украине, просто вас использовали как человека, в общем-то, пошедшего на фронт ради спасения страны, а вот вас взяли и использовали в политическом процессе для их рейтинга? Ну, меня использовать, наверное, тяжело, потому что у меня всегда есть э, своя позиция и я ее всегда отстаиваю. Это, во-первых. Во-вторых, <связь> успех компании говорит сам за себя. Значит, это значит, что большинство людей э, мне поверило, да, и там, как я их называю, диванная сотня на Фейсбуке не формирует э, общественное мнение. Да. Есть всегда какие-то злопыхатели, которые сами ничего никогда не сделали, и их очень раздражает э, внимание к кому-то, да, или когда человек что-то другой сделал это первое что касается я не такой какой-то там военачальник да я в общем-то особо там ничем таким серьезным похвастаться да не могу я не командир батальона был командир сравнительно небольшого спецподразделения и я не вижу в данном случае главной мотивации людей в том, что меня выбрали из-за того, что я пошел на фронт. Да? Самое важное было это разговаривать с людьми, они должны были почувствовать во мне человека, да? что я за человек, почувствовать ко мне доверие. И только в этом случае можно было рассчитывать на успех. Поэтому Скажите, это такой один из факторов. А с какими людьми вы собирались разговаривать? Теми, кто в Донецке на оккупированной территории или здесь, кто смог проголосовать? Я говорю о своей предвыборной кампании. Округ, Мой округ – это Подольский район, это Виноградарь, Куреневка, Подол, Ветряные горы. И вот Я говорю об этих людях, потому что для того, чтобы за меня проголосовали, мне пришлось… Очень-очень много встречаться с людьми. А что у вас, какие эмоции, ощущения возникают при слове Донецк? Вот я вам говорю Донецк, и что у вас в голове происходит в этот момент? Ну, эмоции разные. С одной стороны, мне, конечно, жалко очень многие люди стали заложниками ситуации, да, которые не имеют возможности выехать. Много пожилых людей, и с детьми, ну, совсем разных, которые не занимают враждебную позицию к. Украине, да? и они просто страдают и вынуждены с этим как-то жить, потому что у них другого другой возможности нет. Есть другая часть людей, которые ожесточены, которые настроены враждебно, которые часть из них зомбирована да, вот этими средствами массовой информации российскими часть, э, у них какие-то меркантильные интересы, есть люди, которые, э, э, вот эта ситуация дала им новые возможности, э, потому что люди с оружием в руках, чувствуют себе какую-то там силу дополнительную, э, решать свои какие-то личные вопросы, там много всего намешано, и это нельзя все валить в одну кучу, но однозначно это очень болезненная точка да, для, э, в истории Украины. И этот процесс вот, урегулирования всего этого кризиса будет достаточно длительным, я считаю. Часто при, бывают такие ситуации, что на блокпостах украинская армия, э, ну, некоторые представители батальонов отдельных ведут себя достаточно агрессивно по отношению к проезжающим автомобилистам. И, людям которые находятся это единичный случай mm -hmm. это не имеет системного характера но мы с вами понимаем что там на линии фронта сейчас пошли фактически обычные люди без каких-то там эмоциональных пиитетов, всевозможных по и э, по отношению как себя нужно вести и так далее но дальше распространяется информация что вот людей там останавливают допрашивают заставляют бардачки открывать и так далее и многим это не нравится как бы, что так себя ведет украинская армия представители батальонов, но вместе с тем, есть и отдельные случаи повышенной агрессии в от отдельных представителей батальонов по отношению к тем же с людям, которые взяты были в плен. Что делать с этой ситуацией? Как нужно рассказывать и говорить батальонам, украинским военным, находящимся на блокпостах, и которые находятся в зоне АТО, по отношению к пленным и по отношению к врагу? знаете, для этого для всей этой ситуации есть э, много причин. Э, ну, первое, что война всегда проявляет э, как самое хорошее качество у людей, так и самые плохие. Это зависит еще от внутренней культуры и от многих других от воспитания. Это первое. Второе, что возникает, э, конечно, личное э, не знаю, ожесточение у многих, потому что гибнут товарищи рядом. И это переносится на тех людей, которые условно да, виноваты в этом. Хотя вину конкретно каждого человека установить очень сложно. Я слышал об отдельных случаях, да, я не был свидетелем этого, потому что я больше соприкасался с армейскими подразделениями. И ну, первый раз я был батальон Киев-1, который являлся... Спецбатальоном МВД. И в общем-то там была достаточно хорошая дисциплина, но ну, я этого не видел, да. Но я понимаю, что такое может быть. Но есть и основания для этого, потому что часто вроде бы мирные люди, которые вот, заходят, бойцы да, там, в какой-то населенный пункт и вроде бы машут руками, приветствуют, а потом кто-то берет и Стреляют в спину или из-за кустов, да, между жилыми домами стоит танк и всех говорят, что все спокойно, заходите, все в порядке, и потом расстреливают, например, БТР. Такие случаи есть и и, и таксисты местные, которые корректируют огонь, приезжают посмотреть на разведку. И я знаю случаи. Вот мне сейчас ребята приехали, я при этом не был, но остановились. Женщина, которая они поделились продуктами. И случайно один вернулся и слышал, как она по телефону давала полностью информацию, сколько машин, какое оружие и так далее, и так далее. Поэтому для проверки есть основания, тем более там очень много оружия, да? и это нормально в, в, в такой вот зоне бдительность и внимание к тому, что люди везут и кто это едет и так далее, и так далее. Другое дело, что все равно это должно быть в рамках закона. И закон никто не отменял. И вот эта вот грань это вот очень такая расплывчатая, к сожалению. Нужно, конечно, и разговаривать с людьми и объяснять. Но это зависит еще от командиров. От командиров зависит много. Вы в своей предвыборной программе написали, что собираетесь предложить реформу вооруженных сил Укра... Украины, а уже есть какая-то дорожная карта. Зачем эта реформа нужна? Пару ну, слов. знаете. Это... Может, сразу говорить слово реформа это, наверное, преждевременно, потому что нужно вникнуть до конца в вопросы и подготовиться к нему. Но то, что э, необходимо менять многое, да, и логистику, и э, координацию между сна центрами снабжения, да, потому что это все очень плохо работает. И подбор кадров, и обучение, и много-много, и, и снабжение э, армии техническими э, новинками и так далее, и далее. Над этим очень надо много работать. Но э, вот я сравниваю это, если как вот я уже об этом говорил, ты как вот заходишь э, в комнату, которая захламлена, да, И первое, что нужно сделать, нужно ее хотя бы выместить, вытереть пыль, протереть окна и вкрутить лампочки, для того, чтобы там можно было находиться. А дальше уже нужно думать, что еще, еще глубже, глубже делать. Вот, вот первично это можно сделать достаточно быстро, первые шаги, э, и это уже кардинально изменит ситуацию, я считаю. Наши журналисты опросили жителей Киева и спросили мнение насчет того, что же люди думают о представителях батальонов Верховной ради Украины. Вот голоса улицы. Не, я считаю, что это неплохо. Почему? Войсковые цели спрямованы, волевые. Вони бачать життєву перспективу не тільки свою, а й суспільства. І якщо вони там, дай Бог, згуртуються, якусь таку зроблять свою власну коаліцію, то будуть потужним чинником впливу на певні рішення і урядові, і законодавчі ініціативи. Я думаю, що це непогано, тому що люди знають, чого прийшли, задля чого, і думаю. Сподіваємось, що вони щось реальне і будуть робити. Це, це все таки добре, тому що вони краще знають для військових. Все таки наших військових не дуже добре ну, забезпечують і вони зможуть їм допомогти. Думаю, добре. Дуже позитивно. Шкода, що пройшли не всі, звичайно. От. Е, мені здається, чим більше би їх було, тим більше б було порядку. По-перше, військові ці люди трішки дисципліни, по-друге, -по вони побачили ці жахи війни. В принципі, як на мене, єдина надія це на цих людей, які вже це побачили, які, я думаю, однозначно хочуть це припинити і не будуть бавитись людськими життями, людські йти на якісь там домовленості. На політичні домовленості і жертвувати нашими хлопцями в зобі на для людей нічого не роблять. Нам дали тисячу пенсій, виживай як хочеш. Тільки все для себе. Кого б не вибрав, тільки все для себе, для себе і для себе. Для народу ніхто нічого не хоче робити. В мене є знайомі, які зараз воюють. Вони розказували, які там жах просто відбувається. І Просто напросто багатьом нашим політикам. Які люблять попіаритися, треба таких людей для противаги, щоб просто-напросто сказати, що шановні, закрити, будь ласка, рот, тому що я там був, я то бачив. А якщо це освічені люди, то все в порядку, це нормально. Бо вони будуть патріотично захищати ті закони, які нашій державі потрібно. А якщо це взяли для форсу когось, наприклад, як батьківщина, вона прекрасний патріот, то є дійсно емблема нашої держави надія. Савченко, так. А это просто было прикрытие своего обычая, и это было очень непорядно с той стороны и с стороны партии. В студии радио Свобода Вячеслав Константиновский уже фактически народный депутат Украины, который выбрал для себя команду Арсения Яценюка для того, чтобы избраться в парламент. Скажите, как вы в целом оцениваете действия правительства в отношении вооруженных сил, заслуживают ли они похвалы или нет? Вы знаете. Первое, что я ну, вижу пока результаты, да, они достаточно удовлетворительные, но я понимаю, что просто уже в той точке, когда все обратили внимание на вооруженные силы, эта система была развалена и разворована. И насколько было реально быстро ее привести в порядок, я пока судить не могу. Претензий очень много. Претензий очень много, и в этом предстоит еще разбираться, и в том числе один из моих тезисов был, почему я иду в депутаты, да, потому что я хочу получать ответы на вопросы, которые я, как обычный человек, к сожалению, получить не мог. Вот почему это, вот то, что могло бы быть сделано лучше, оно не сделано, или еще что-то. Нужно это объективно да, оценить, получить максимальную информацию, и потом сделать выводы, и однозначно это будет сделано. Не поступали ли к вам предложения от ваших? коллег по парламенту теперь уже, которые точно такой же имеют бэкграунд, как и вы, то есть принадлежность к спецбатальонам, например, Семенченко. Создать какую-то отдельную фракцию или группу? Ну, мне не поступали еще такие предложения. Я думаю, что и не нужна отдельная фракция или группа для этого. Я думаю, что будут, будет комитет по обороне национальной безопасности. Я думаю, что будут рабочие группы, которые будут этим заниматься. И мне было бы интересно, я хотел бы войти да, в такие органы, там работать. Вот. Но пока еще полномочия депутата не вступили, и пока мы об этом еще не говорили. Как вы считаете, существуют ли вообще какие-либо поводы для оптимизма, что происходит на востоке Украины и в Донбассе? Я только что смотрел обзор ситуации по городу Донецку, где работают наши журналисты, и там сейчас повсюду предвыборная агитация, так называемая, выборов, как они назвали этот процесс. И Происходит тотальное информационное засилие только российского информационного пространства, и не дают возможности работать независимым журналистам. Все это вызывает общий пессимизм и здесь, и там у местных жителей, которые остались, и многие, как вы говорите, стали заложниками ситуации. Но может быть поищем поводы для оптимизма? Что бы вы назвали из этих поводов такого? Ну, я считаю, что повод для оптимизма это э, закон. Легитимно проведенные выборы, первое. Да. Я считаю, что будущая коалиция должна быть направлена и будет направлена на реализацию европейского пути Украины. И самый лучший способ вот, разрешить этот конфликт ⁇ это показать людям, которые живут там, что мы начали жить по-другому, что у нас существуют законы что у нас есть равные права, что у нас можно заниматься бизнесом, что у нас можно получать достойную зарплату, что у нас можно э, рассчитывать на э, защиту государства и так, далее, и так далее. Потому что многие там люди они себе вбили в голову, что вот мы будем с Россией, значит, у нас будет лучше пенсии, у нас будет еще что-то лучше, еще что-то лучше. Можно их понять, потому что им тоже тяжело живется, и они хотят каким-либо образом улучшить свою жизнь. И вот если у нас э, все наладится и мы покажем, что мы все-таки европейская страна, я думаю, что они там сами быстро поймут, где им лучше быть. Есть пример э, Абхазии и Южной Осетии, которые вот очень похожая ситуация с нами, да, которые были аннексированы. И видно, как живет Грузия, как живут через буквально там через забор Абхазия и Южная Осетия. Я думаю, что жители этих э, республик уже понимают, да, где было бы лучше. Другое дело, что у них на это нет возможности, потому что они боятся, и там стоят э, и войска, и все такое. Вот. Но я думаю, что перелом в их сознании давно уже произошел. Вот, э... Но один из страхов, которые использует российская пропаганда, и один из тезисов, это то, что Украина контролируется олигархи олигархическими группами, и каждая партия принадлежит к той или иной олигархической системе. И в то же время в Верховной Раде внутри тоже контролируются все депутаты, и они куплены, либо имеют собственный экономический интерес, а никак не идеалы демократии, свободы и социальной справедливости. Вы... Если бы вам спросили у вас и сказали, кем вы куплены, какой олигархической группой, что бы вы сказали? Ну, я могу сказать, что купить меня даже олигархической группе стоило бы очень дорого, наверное, да. Это во-первых. Конечно, есть различные центры влияния. Ну, я еще сам не все тогда, я новый человек в этом. Но оптимизм внушает то, что сегодня общественное мнение играет все большую и большую роль. И может, могут быть различные попытки влиять и так далее и так далее, но э, сегодня э, люди есть, люди, да, э, во-первых понимают, да, их сегодня все тяжелее тяжелее обмануть, и их реакция влияет на то, что происходит в парламенте. Мы это видели, когда принимались и э, законы иллюстрации, и антикоррупционные законы, которые тоже не всем нравится. есть вы наверное. говорите о том, что институты гражданского общества на сегодняшний день более точно и более сильно могут контролировать Конечно. власть в любом ее проявлении, я так понимаю. Конечно. Хорошо. Если у вас есть оружие, как гражданское общество вас будет контролировать, если вдруг вы надумаете пойти и убрать Порошенко с этим оружием? Ну, я вам скажу так. У Януковича оружие было гораздо больше, и у него была самая ну, не знаю, сильная репрессивная система, одна из самых сильных да, на территории бывших стран СНГ. И тем не менее, это ему не помогло. И всегда есть критическая точка, критическая точка да, которая, э, после прохождения которой уже ни оружие, ничего не помогает. И тот, кто сегодня надеется с оружием да, защититься от, э, можно сказать, от народа, то это иллюзия. Да. Тем более, что это тоже не очень хорошо, но на руках тоже очень у людей, очень много оружия. И я считаю, что это какой-то инстинкт самосохранения власти, точно так же, как у Верховного Рада, должен быть. Потому что нельзя людей доводить до крайности, нельзя их подталкивать к этому. Тем более, у людей есть повод обижаться на власть, да, есть повод критиковать власть. И вот эта оторванность, я считаю, погубила Януковича, который на самом деле или не понимал, я не знаю, как это объяснить логически, хотя это было очевидно, что люди уже в таком состоянии, что э, нельзя, нельзя их дальше толкать э, на какие-то кардинальные шаги. И он получил Майдан, который, не знаю, его только танками надо было раскатать, потому что люди бы не разошлись. Спасибо за ответы на вопросы. В студии был Вячеслав Константиновский теперь уже народный депутат Украины. И я напомню, что этот выпуск программы «Радио Свобода Донбасс Реали» доступен в интернете на сайте радиосвобода.орг, также на наших социальных сетях в Фейсбуке, Твиттере и каждый вторник и четверг в эфире телеканала «Донбасс» для Донецкой и Луганской областей. Я Алексей Мацуко. прощаюсь с вами, до свидания.